В нашу программу прислали видео, на котором подростки на детской площадке пытались развести огонь. К счастью, жители соседних домов не позволили молодым людям устроить пожар. Железногорские спасатели говорят, такая шалость может не только испортить детский городок, но и привести к трагедии. Группа подростков сначала поджигала какую-то бумагу на детской горке. Чуть позже развести огонь они попытались уже возле нее. Своеобразное развлечение на детской площадке в одном из дворов наши телезрители сняли несколько дней назад. К счастью, им удалось остановить ребят и не допустить сильного возгорания. Статистика показывает, что детская шалость с огнем часто становится причиной пожаров, которые могут привести к трагедии. Это происходит из-за отсутствия навыков у детей, осторожного обращения с огнем, недостаточным контролем за их поведением со стороны взрослых, неумением родителей организовывать досуг. Уважаемые родители, очень важно помнить, что главная задача – предупредить возможную трагедию. Наши с вами усилия должны быть направлены на каждодневную профилактическую работу с детьми, чтобы, если не исключить, то хотя бы свести к минимуму число пожаров и других происшествий с участием детей, избежать травматизма и несчастных случаев. В возрасте от 3 до 7 лет дети в своих играх часто повторяют поступки и действия взрослых. Стремление к самостоятельности появляется особенно, когда они остаются одни. Нельзя быть уверенным, что ребенок, оставшись дома без присмотра, не решит поиграть с коробкой спичек или зажигалкой, не захочет поджечь бумагу, не устроить костер, который он видел в лесу. Не показывайте детям дурной пример, не курите при них, не зажигайте бумагу для освещения темных помещений. Храните спички в местах, недоступных для детей. Не держите в доме неисправные или самодельные электрические приборы. Помните, маленькая неосторожность может привести к большой беде. Если вы увидели, что дети самостоятельно разводят костер, играют со спичками или зажигалками, горючими жидкостями, не проходите мимо, остановите их. Спасатели уверяют, там, где среди детей проводится разъяснительная работа, опасность возникновения пожаров по причине шалости сводится к минимуму. Если вы стали очевидцем критической ситуации, звоните по телефону 112 и заучите наизусть этот номер с вашими детьми. Екатерина Филимонова, Ангелина Ильяшенко, СТВ.